Гостем нашої студії сьогодні Іван Родиченко, волонтер 25-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь», бійці якого тривали час Обороняли стратегічно важливий район у зоні АТО Дебальцево. Вітаю вас сьогодні в нашій студії. Доброго, доброго дня звучать страшні повідомлення з, з фронту цими днями. обстрілюють особливо цей район. Ви знаєте, яка ситуація зараз в дебальцево? Що говорять ваші колеги з батальйону? А, ну, перше, я по перше потеряв контакт зі своїм батальйоном, са своїм зі своїми ребятами. Я очень обволнуюсь. Сейчас, потому что у нас происходила ротация, вот почему я выбрал выбрал момент приехать в Америку, поскольку у нас отправили на ротацию в декабре, в конце декабря, и мы должны были пробыть какое-то время, вот новобранцев принять новых и так далее. Вот. Но ситуация обострилась, вот. началась война, можно сказать, сейчас уже полномасштабная. Вот. И ребят вызвали, подняли ночью всех. Это было буквально пять дней назад. Вот. Информацию, естественно, в Фейсбуке мы не переписываемся, кто куда едет и какие места, потому что это небезопасно. Вот. И буквально уже день и, и я не имел с ними контакт. И вот сегодня получил только одну смс -ку. Четыре ранено тяжело. вот. Попали на снайперскую лежку, защищали поселок. Вот. Бои тяжелые идут. И я связывался с еще ребятами из штаба. Вот. Ну, понятное дело, никто пока что не сказал, где батальон именно. Я думаю, что я сегодня уже mm -hmm. выяснил. Ну, бои тяжелые в Дебальцево, действительно, наверное, как сказали сегодня, разворачивается в наверное. Вы занимаетесь э, забеспечением батальона и занимались забеспечением да. батальона. Что вы делаете сегодня у, у штатов? Ну, э, во-первых, э, я приехал э, на встречу с украинской диаспорой в США, которая мне э, помогла. Вот. первых кто откликнулись э, э, на мою просьбу о том, чтобы помочь ребятам. Потому что когда я, э, я вернулся из Америки в 25-й батальон, вот, э, там я оказался абсолютно да, случайно. Вот, я увидел, в каком состоянии были те ребята, армия была разрушена полностью. И, и, соответственно... Чи змінилося, зараз? Зараз э, армія має укомплектована з вашої э, точки зору? Как бы хотелось, и, и, я думаю, что сейчас комплектация на 50%. Наверное, что... Чи бачили вы американское обладнання, чи західне обладнання в армии? Ну, я хочу успокоить, во-первых, русских, Путина, то, что там они бегают и говорят, что мы там иностранный легион или американский. Мы не получили от Америки, да, в частности, экипировки, абсолютно ничего. Вот, я приехал сюда еще на встрече с, получается, ну, конгрессменами, сенаторами. Вот, мы будем, провожу выступление. И я рассказываю, что необходимо для армии, Еще что вы... необходимо моему батальону, и прошу элементарные вещи, это каски, бронежилеты, ботинки, тепловизоры, приборы ночного видения. Это то, что необходимо. Я не прошу оружия, да, я не прошу системы джевелин. Вот. И, соответственно, тут будет проводиться большая работа. Мне там помогает украинская диаспора в Нью-Йорке. Вот У меня будет выступление 8 числа, где я буду рассказывать об основных проблемах в украинской армии и что необходимо. Из С вашей точки зрения, э, какие перспективы этого конфликта на сходе Украины? Он будет дальше развиваться или он затухает? Я всегда это говорил и, и не отступлю от своей точки зрения, что война уже идет. И если кто-то это называет антитеррористической операцией... Вот. Это сумасшествие. Я смотрю на весь мир, на, на, на Европу, на Америку, все называют сепаратисты, террористы, но почему-то никто забывает сказать, что это, это война с Российской Федерацией. Я на фронте был, и моя разведка, и развед данные о том, что в нас стреляют из русского оружия, из танков из установок крата. А мы называем это теракт. То есть по Мариуполю это, оказывается, у нас был теракт, а не нападение для русских войск. Так что у нас, да, вот такое? 15 секунд. Чи, чи сможет впораться украинская армия без американской допомоги? Давайте объективно смотреть и не будем фантазировать, как это говорят многие, что у нас самая сильная армия на континенте, произнес один человек вот, не сможет. И объективно нужно смотреть правде в глаза. Россия имеет на сегодня по численности и по, по обеспечению второе место, я думаю, в мире по уровню армии. Сузуміло послі американського дякую, Поэтому... дякую, що ви прийшли до нас. В студію я бажаю вам вдалої розмови з конгресменами і сенаторами і Спасибо. пояснити на, на власному досвіді, те, що справді відбувається в Україні. Я нагадаю, що гостем в в студії час тайм був Іван Родіченко, волонтер 25-го батальйону територіальної оборони Київська Русь.